Что мы везем? Мы везем параплан на случай, если будет взлетная погода и получится полетать. А если не получится, не беда, места хватает. Как ощущения? Ощущения нормально. Вон Илюхина машина стоит, которая гоняла на мыс Челюскин. Сейчас Илюх где-нибудь встретим по дороге. Что мы наблюдаем? Наша излюбленная камчатская наша вот туса вся. Остывшего падает скатертью снег. Мы скоро проснемся. Радиоволны молчат, будто нас уже нет. Стерт позывной. Сталь под ногами скрипит в заголовках газет, что мы не вернемся. За нами мечта и за нами последний рассвет. Но только с тобой ночью видно ту, за которой иду. Наш северный лед не топится, сердце не бьется и шепчет бессонница. С края земли нам путеводной звезды одиночество трудно дается сквозь стонущий лед, что поет о любви. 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 Дом так далек, только разум молчит о тепле. Сны станут явью, этот маршрут словно подвиг оставит наш след в память мечте. Тлеющий пепел костры вознесет до небес, и небо растает, эхо моторов гудит и не бросит нас здесь, застывшей в воде. Ночью видно ту, за которой иду. Наш северный лед не топится, сердце не бьется и шепчет бессонница. С края земли нам путеводной звезды одиночество трудно дается сквозь стонущий лед, что поет о любви. Лед, что поет. Наш северный лед не топится, сердце не бьется и шепчет бессонница. С края земли нам путеводной звезды одиночество трудно дается сквозь стонущий лед, что поет о любви. Лед, что поет о любви. Лед, что поет о любви. Лед, что поет. У нас ситуация такая. Будем проезжать прямо, потому что вон в ту чачу не хочется заезжать.
чтобы не было ямы, да? Понял? Все в порядке. Осмотр пройден. Возвращаемся на борт. Ладно. Да, на снегоходе сейчас не самое удачное место здесь для проезда, да? Кстати, вон знак. Где? Водная на день круглый. Ну, так нам нужно прямо на него. Скажем, подраздала дорожку чуть-чуть, да? Подраздолбил. Масло вообще хорошо. Не больше 190 где-то. Запомните окна такими, какими вы видите. Зеркала тоже. Да. Сейчас покажу до и после. Окна до и окна после. И у нас была умывайка вот эта.
уперся вообще нормально. Как дела у вас тут?